Вот, ребята, про этот свист я говорю, не знаю, его по любасу слышно. Вот просто берем, отгибаем и все. Ну-ка, ваши ставки расколятся, нет? И на таких колодках я ездил, еще удивлялся, почему скрипит. Всем привет, ребят, с вами Акена, у нас наконец-то тепло. Вчера шел дичайший ливень, но кто подписан на инсту, кстати, подписывайтесь на инсту, те знают то, что у меня вчера был капец, поэтому вчера я не смог снять влог. Сегодня тепло, сегодня займемся колодками, потому что мне вот надоело ездить уже как на скрипучей телеге. Едешь, вот тормоз не нажимаешь, едешь, у тебя колодки свистят. Чуть-чуть придавишь тормоз, и все нормально. Не знаю, очень странная ситуация, надеюсь, все решится заменой колодок. Сейчас заедем и купим какие-нибудь. Вот, ребята, про этот свист я говорю, не знаю, его по любасу слышно. Раньше он был тише, сейчас он вообще сумасшедший. Причем его на холодную не слышно, а когда чуть-чуть поезжу, начинает вообще жестко свистеть. Кстати, купил колодочки, сейчас вот доеду до гаража, все вам покажу. Вот, приехали в гараж, у меня тут очки лежат, надо выкинуть. Короче, взял я колодки Lada Sport. Ага, комплект задних тормозных колодок. Нет, конечно же, у нас комплект передних тормозных колодок на 8 получается. Не знаю, не с датчиком, без датчика. У меня вроде как без датчика сейчас стоят, и датчика я там провода не видел. Не знаю, он должен быть, посмотрим. Я, честно говоря, не особо внимания обращал, когда гранату менял. Раздираем просто коробку, тут все эти пломбочки, голограммы, вся эта хренотень. И просто у нас лежат 4 новенькие колодки. Кстати, стоят они 530 рублей. Не знаю, как по эффективности, но выглядят красиво. Сейчас вот одну достанем. Да, тут есть какая-то накладка странная. TIR 295. Понятно все. Я сегодня смотрел обзоры колодок. Вроде как эти, ну, относительно неплохие. Поставим, посмотрим. Может быть, скрип и пропадет. Вот эта бумажка внутри была, всякие стандарты, инструкция, как их ставить не написано. В общем-то, это можно посмотреть в книжечке. Довольно все просто, насколько я понял. Но на жиге все равно проще было, не знаю. Я смотрел видосы, у кого-то вечно суппорта заклинивает, у кого-то что-то. Надеюсь, обойдемся без приключений. Ну и также я взял очиститель карбюратора, не стал брать лавр. Лавр на 30 рублей дороже и в нем на 100 мл меньше. Тут 520 мл стоит 150 рублей. В общем-то, попробуем. В следующем видосе почистим дроссельную заслонку. Может быть, еще что-нибудь почистим. Посмотрим, как чистит. На улице как-то все резко захмурилось. Походу, сейчас будет дождик, поэтому надо успевать быстренько все делать. Сейчас мы немножко открутим колеса, болты поддомкратим и снимем колеса. В общем-то, это я показывать не буду. Покажу же, что там будет конкретно по факту с тормозами. Кстати, напишите в комментах, как вам звучок в этом видосе. Я тут просто приколхозил такую ветрозащиту, кусок поролона. Не знаю, вообще слышно меня, не слышно, и слышно ли ветер или нет. Короче, начинаем работать. Ребят, начался дождик, поэтому надо быстренько все делать. Вот тут вот у нас есть стопорная пластина. Вот здесь, надеюсь, видно, ее надо отогнуть. Ребята, показываю один раз. Нам надо вывернуть руль в ту сторону, с какой стороны мы меняем колодку. Тут у нас будет стопорная шайбочка такая, это квадратик из металла и просто загнутый, когда затянута гайка. Потом мы берем ключик на 17, вот тут вот сбоку суппорта есть гайка, ее придерживаем, берем ключик на 13 и отворачиваем вон тот болтик. Я его уже сорвал, он довольно-таки не крепко сидит, просто его сейчас выкручиваем. Просто сейчас, ребят, на улице дождик, и поэтому я, в общем-то, толком ничего и не снимаю. Ну тут, в принципе, и так все понятно. Вот, открутили мы, теперь что? Теперь нам надо отогнуть вот тут вот эту саму скобу. Сделать это чертовски непросто, потому что она прикипела. В общем-то, в инструкции нам советуют просто поддеть ее отверткой и отогнуть. Но мы так и сделаем, пожалуй. Вот просто берем, отгибаем и все. Вот они, наши колодки. Колодки что-то вообще какие-то печальные. Вон накладка аж отслоилась от своей подложки. Ребят, мне кажется, она мне сейчас расколется, если отвертку сюда вставлю. Ну-ка, ваши ставки расколятся, нет? Да, но он просто все отходит. О, и на таких колодках я ездил, еще удивлялся, почему скрипит. Тормозной диск, кстати, практически без выработки. У меня на жиге больше выработка была, только он немножко волнистый. Ну ничего, сейчас нам надо вдавить вот этот суппорт. Честно, я не знаю, как я это буду делать. Я не взял ни газового ключа, ничего не взял. Ну не знаю, сейчас что-нибудь придумаю. Хотя подождите, давайте так попробуем колодку вставить. Может, даже и придумывать ничего не придется. Вставляем раз колодочку и два колодочку. Может быть, у нас даже так все встанет. Ваши ставки. Чуть-чуть надо вдавить поршень. Хотя нет, он колодки-то не мешает. У меня вот с этой стороны колодка. Ага. А что за прикол? А что, типа у меня диск криво стоит или что? У меня, короче, сама скоба упирается в колодку.
колодка слишком толстая. Сейчас придумаю что-нибудь. Вовремя я обнаружил свой косяк. Короче, я колодки не так вставил, а поршень утопился вообще легко. Я вставил старые колодки и между диском и колодкой вставил вот такую вот кривую рукоятку от напильника, точнее основание. И просто он очень легко вдавился, поршень. Теперь колодки надо поставить именно в пазы. Я до этого их не в пазы поставил, поэтому у меня не получилось скобу надеть. И с этой стороны тоже следим, чтобы она встала ровно на свое место. Не получается вот тут вот заподлицо с диском. И тут тоже. Теперь без проблем немножко продвигаем саму скобу, и все у нас встает вообще вот идеально просто. Сейчас снизу нам надо вот эту вот направляющую немножко утопить, и все. Вставляем, закручиваем, и надо будет прокачать немножко тормоза, пару раз понажимать на тормоз. Если вы делаете это одной рукой, то можно скобу немножко поджать ногой. Но просто у меня во второй руке камера, я не стал заморачиваться с креплением на голову, потому что идет дождь. В общем-то, давайте сейчас тут быстренько все дособираем и пойдем делать ту сторону, пока не начался сильный ливень. Кстати, вот пыльник гранаты прошел буквально километров 700, и он немножко снаружи в смазке. Это очень подозрительно, надо будет заехать на ямку и посмотреть, что там. Отсюда я не вижу. В общем, гром вообще сумасшедший, я быстренько убираю камеру и все делаю, пока меня тут нафиг не смыло. На улице прям сильно разошелся дождь, и я все доделал прям под дождем, нехило так промок. Теперь нам надо прокачать тормоза, буквально раз 5 нажимаем, у нас первый раз педалька уйдет хорошо, глубоко. Ничего, нажимаем, и она станет твердая. Поршень выдавится в цилиндре в тормозном, и все будет работать как надо. У меня до этого стояли колодки Феррадо или Ферродо, они вон все расслоились, не знаю. Я читал и смотрел видосы, то что Феррадо вот эти хорошие колодки, но не знаю, сколько они стояли. Короче, они все расслоились и рассыпались. И также, ребята, у меня рассыпался баллонник. Просто лопнул. Я откручивал прикипевшие болты, и сама вот эта вот херня отлетела мне в лицо. В общем-то, вовремя я успел отвернуться, а вот эта вот сама головка осталась на головке болта. В общем-то, ладно. Жалко, баллонник был хороший, я им все вечно откручивал. Он тут и на 19, и на 17, и на 21, и на 23. Короче, универсальный такой хороший баллонничек. Но теперь его нету. В общем-то, давайте сейчас немножко прокатимся, посмотрим, как поведут себя колодки. Стекла запотевают, потому что сыро, и я весь мокрый. Но ничего, я включил печку, и сейчас быстренько их растянет, и поедем. Двигатель сейчас работает устойчиво, я почистил тут немножко ДМРВ, но все это я расскажу вам в следующем ролике, когда будем чистить дроссельную заслонку. Надо немножко опустить стекло, чтобы послушать, будет ли у нас свист. Включаем первый, потихонечку можно ехать. Так, ага, колеса не заклинившие, это хорошо, это уже радует. Ну что, едем потихонечку, ребят? Так, пробуем тормозить. Ага, а где тормоза? Тормозов-то нету. Так, опять попрокачиваем пару раз. Едем. Так, едем. Тормозим, и все, тормоза появились как бы. Так что не пугайтесь, то, что у вас тормоза пропадают. И, ребята, обязательно вот так вот их прокачивайте. Потому что вдруг вы там сразу куда-то поедете, и у вас просто тормозов не будет, вы впилитесь нафиг. Это очень опасно, и с тормозами шутки вообще плохи. Я вот прям сильно вдавливаю тормоз, и дальше едем. Ну, слушайте, вроде прилично тормозят. Сейчас выйдем в город, потихонечку проедемся, посмотрим, как они себя в городе поведут. Так, ага, при торможении у меня руль тянет вправо почему-то. Не знаю, может просто горка такая, рельеф дороги. Сейчас выйдем на асфальт, проверим. Я проехал буквально километра 2 по городу. У меня колодки немножко притерлись. Они сейчас уже эффективнее тормозят. Они еще километров 10-15 будут притираться. Так что, ребята, после замены колодок не бойтесь то, что вас плохо тормозят. Колодкам надо дать притереться. И самое главное, свиста нету, ребят, абсолютно нету. Родное болото, ребята, 100 лет я тут не был, квакают лягухи, все хорошо, трахома моя гнилая стоит. В общем-то, поехали, дождик немножко переждали, я тут решил постоять, там в АК посидел. Че кого, и сейчас поедем, проедемся, посмотрим, как поведут себя колодки снова. Запускается машина хорошо, но бывает иногда на горячую, особенно вот вообще никак не запускается. Запускается, и обороты сразу же падают вниз.
и приходится поддавать газа, иначе она просто не запустится. Раз 5 можно так пытаться ее запустить, пока не поддашь газа, она все равно никак не запустится. Мне кажется, дело в регуляторе холостого хода, в датчике холостого хода. На самом деле это не датчик, а регулятор. Ну, не знаю, ребята, сегодня спрашивал, сколько он стоит. Стоит он 7 соток, и как бы это нифига не бюджетно, чтобы вы понимали. Я думал, он стоит где-то рублей 300, а он стоит 700. И как бы, ну его в жопу. Лучше газку подать и спокойно запустить двигатель. Ну что, ребята, давайте быстренько подведем итоги нашего коротенького видосика. Самое сложное было это поднять машину, потому что она вся гнилая, пришлось подкладывать досочки, все хрустело, все трещало. Если вы что-то будете долго делать с гнилым днищем, то обязательно подкладывайте колеса под тачку, иначе может произойти что-то такое, что вас потом немножко расстроит. Под домкрате снимаем колеса, отгибаем стопорную эту шайбу, она отгибается обычной плоской отверткой, никакого зубила не надо, просто тихонечко поддели, отогнули, она очень мягонькая такая. Потом берем ключик на 17, придерживаем саму эту направляющую, ключом на 13 откручиваем болт. Далее отверткой поднимаем саму скобу, вытаскиваем колодки, вставляем новые, закрываем, в общем-то обратно все собираем в той же последовательности. Обязательно надо пару раз прокачать тормоза, потом немножко проехаться, еще раз их прокачать, потому что в первое время эффективность торможения будет снижена. Это потому что колодки не притерлись под форму диска. У диска все равно есть свои такие бугорки, и колодочкам надо притереться под рисунок диска, так сказать. Ну и на этой нотке я с вами прощаюсь. С вами была Кена. Смотрите другие видосы про четырку у меня на канале. Можете найти видосы внизу. Также ставьте лукасы, подписывайтесь, если вы тут впервые. Скоро будет видосик про чистку дроссельной заслонки. Может быть, даже форсунки почистим, но это не точно. В общем, оставайтесь на канале и всем пока.